Психолог Олена Назаренко зараз буде з нами разом говорити про надзвичайно важливу тему, тему про яку можна говорити годинами, місяцями і роками, але говорити так, щоб щось змінилося. От сподіваємося, будемо разом із вами про чоловіків і жінок, про гармонію у стосунках і про те, чи дійсно коли поєднується чоловіче і жіноче, може статися катастрофа або не статися катастрофа. Доброго вам ранку. Добре. Оленечко, справа в тому, що дійсно ви проводили семінар, назва якого була доволі красномовною. Жінка плюс чоловік дорівнює катастрофа, знак запитання. Угу. Назва і тема семінару була викликана дійсно потребою в суспільстві, запитом суспільства розібратися в от в таких от стосунках між статтями. Название пришло ко мне спонтанно. Я сначала подумала, что, ну, наверное, как-то очень сильно категорично, а потом думаю, ну, нет, я все-таки смягчу его вот этим вот знаком вопроса и троеточием. Поскольку такая формулировка вопроса, она как раз сразу поднимает проблему. На мой взгляд, да, действительно, сейчас есть некоторое противостояние полов, и я думаю, что оно было и раньше, но, возможно, не в таких ну, гипертрофированных формах. И когда я работала над анализом проблем, которые мы Перебудували з учасниками на тренінгі, то дійсно, вот так воно і вийшло, що що ж це все-таки такое? Катастрофа чи гармонія, и, э, рост і розвитку? Проблема в тому, що дійсно суспільство, сучасна ситуація в суспільстві сприяє тому, що ця суперечка між статтями стає все гострішою. Бо були моменти, дійсно, коли від жінки залежало все і там сильно з жінкою не посперечаєшся. Угу. Потім э, з'явився, я Вся той самий патріархат, в якому жінці відводилася другорядна роль, а потім з'явилися і сексуальні революції, і жіночі революції, і, власне, і технічні революції, які стали причиною тому, що мали б в правах урівняти як жінок, так і чоловіків. То чому ж тоді виникає суперечка? Проб... Причин очень много, і поэтому на самому тренинге я как раз таки і ставила собі целью подойти проблеме комплексно. поэтому мы рассматривали и роль средств массовых информа... массовой информации, вот рассматривая стереотипы, которые э, бытуют в общественном сознании и даже иногда вот такие подходы, которые вытекали из религиозных концепций э, и которые наоборот вот э, казалось бы хотят соединить мужчину и женщину, но на самом деле читаешь в них такой подтекст, когда э, вот э, начиная размышлять над той информацией, которая они несут в себе, понимая, что э, далеко там до соединения они как раз идут на разъединение. Э, вот если конкретно о примерах говорить, то э, давайте вспомним о э, таком э, мифическом образе, как образ настоящего мужчины или настоящей женщины. Вот передо мной сидит мужчина. Но он в принципе справжний. Он, он справжний, он очень даже настоящий, и он мужчина. И вот настоящая женщина. Что такое настоящая женщина, об этом мы тоже говорили это какой-то новый тип, это какая-то новая раса, которая придумана вот неизвестно кем и неизвестно для чего. И э, вот когда муж приходит домой э, после семинара, ну, к примеру, какого-то э, очень просветленного гуру, учителей, у нас сейчас очень много учителей, и этот гуру рассказывает ему о качествах ведической жены, которых там, о боже, э, 33 и больше, и он приходит и видит, а вот тут борщ недосоленный, а вот здесь вот еще что-то, и начинается вот с порога вот эти вот все нюансы, то, ну, извините, здесь идет речь больше о том, что за вот этими образами, которые нам навязывают, не видится реальный человек, не видится реальная женщина и не видится реальный мужчина. Поэтому в идеалах, конечно, нет ничего плохого, если они не способствуют тому, чтобы за этим идеалом не видеть реально своего партнера. Я читала релігійні якісь витримки 157 пунктів було стосовно того, якою mm -hmm. має бути жінка, да, що да, вона да. повинна mm -hmm. робити, чого вона не повинна робити. Мені половина здалося просто несправжнім. дійсно… Звісно, це недостижимо, дійсно а люди і досі сприймають все, скажімо так, от в такому гіпертрофованому вигляді і думають, стандартно стереотипно, що от так от повинно бути. Да, действительно, это есть. И это есть на практике, это видно. И моей целью, и моей задачей было как раз таки вот внимание акцентировать на том, что вот смотрите, есть такая информация, и посмотрите, как вы ее воспринимаете, насколько она в вашей личной жизни актуальна. Потому что действительно есть такие моменты, когда вот люди в это верят, и они ведут себя в своей практической жизни, действительно не хотят видеть своего партнера таким, как нарисовал кто-то но э, все дело в том, что пока ты э, относишься к своему партнеру, когда ты забываешь о том, что твой партнер это духовная сущность, э, это э, забываешь о его духовной сути, вот тогда начинается восприятие своего партнера несколько искривленное как твое продолжение, которым соответственно можно руководить, манипулировать или же навязывать какие-то свои интересы, ценности. То есть тут уже идет речь о э, несоблюдении личностных границ. И когда в отношениях, получается, мы не растем вдвоем. А наоборот, грузнім друг в друге, э, када кожен із партнерів виходить хоче вирішити якісь то свої лічні проблеми. Вот, mm -hmm. вот в этом... ну дивіться тут логічно, чому люди беруть якісь стереотипи чи правила і, і намагаються цим правилам слідувати, тому що э, дала релігія 157 пунктів, там все зрозуміло. Дала там ведична культура 33 пункти. Все зрозуміло, дало суспільство 10 або 110 пунктів. Все mm -hmm. зрозуміло, але э, якщо відкинути ті ті пункти. доводиться, что, что выявляется, что доводится дети навмання. Тобто, э... Ну, пробовать, искать, а это намного сложнее, чем просто жить по пунктам угу. и в своей осознанности держать. Вот так должно быть, вот так не должно быть. Что тогда порадуете вы, как специалист, как быть? Вот вы действительно выявили главное. Так труднее, но то, что легче, не всегда является правильным. И самым правильным это прислушиваться к себе, к голосу своего сердца. И проверять каждый свой поступок на то, как он э, резонирует в мире. Если говорить о каких-то рекомендациях, я, конечно, противник того, чтобы давать какие-то волшебные снадобья от всех э, проблем. которые. вот выпейте этот пузырек с этим зельем и все в вашей жизни будет замечательно и хорошо, нет такого никогда не будет. Путь к индивидуальному счастью точно так же, как путь к счастью в паре, в отношениях очень индивидуален и сугубо специфичен. Никто не пройдет его кроме вас и вместо вас. Но есть такие базовые вещи, которые приближают каждого человека и каждую пару к тому, чтобы отношения становились действительно более гармоничными, более целостными. Это такие вещи, которые прежде всего, вот, к примеру, базовые умения, которыми должны обладать и мужчина, и женщина. Здесь нет различий. Это умение распознавать в себе свои чувства и эмоции. Это первое. Потому что женщина, которая не понимает, что происходит с ней внутри, в результате позволяет собой руководить и отказывает себе очень во многих вещах, соответственно, не делая счастливой ни себя, ни своего партнера. Второе, нужно понимать причину этих эмоций и чувств, поскольку за каждой причиной стоит за каждой эмоцией стоит ее суть, откуда она произошла. И здесь уже, конечно, мы доходили до таких вещей, как травмы детства, потому что, по большому счету, вот, когда мужчина и женщина, образно говоря, лечат свою мать и отца когда он уже дистанцируется от внутренних образов своих родителей, и когда восстанавливаются отношения каждого мужчины и женщины со своими родителями, вот это вот есть тот путь, который приводит к гармоничным отношениям с противоположным полом. А если посмотреть, вот что происходит в семьях и между родителями и детьми, то есть это еще более такая глубокая проблема. Следующее – это установление личных границ, вот как я уже говорила. Это умение сказать «нет», когда нужно это понимание своих потребностей и в то же время учет потребностей другого человека партнера и к примеру вот если мы говорим о физических границах то вот это прикосновение мне приносит удовольствие а вот здесь вот не нужно вот так как-нибудь по-другому, но это нужно подр... это нужно проговаривать, То есть, вот самое главное это быть искренним. Если человек искренне может выражать свои чувства и эмоции, не из боязни, что я вот здесь вот промолчу, потому что а вдруг он обидится, знаете, вот такой <связывая> пунктик у женщин <связывая> есть очень часто, вот или наоборот, я ему там намекала, намекала, он никак не поймет моих намеков, да, вот. Ну и со стороны мужчин тоже, вот я же об этом думал, почему не не догадалась это сделать. То есть тут абсолютно нет никакой разницы. Это установление личных границ, это также такие очень трудные вещи, как принятие и прощение. Вот пока человек не дойдет до уровня принятия своего партнера, вот таким, какой он есть. И причем здесь тоже есть такая параллель между принятием себя и своих качеств, поскольку есть каждый не идеален, но есть различия между тем, есть у меня определенное качество, негативное, которое я считаю негативным. Но если я это качество в себе принимаю, я от этого не страдаю сам. И когда я вижу проявление этого качества он, в, другом он, человека, он, он, в, в другом человеке, да, оно меня не раздражает. То есть это вот самый тот минимальный базовый уровень. И уровень прощения, это когда мы действительно видим в своем партнере то, что у него болит. Ніт нет плохих людей, є тільки люди страдаючі. а як же бути за давньою українською ну, приказку, mm -hmm. да з прислів'ям, яке ну 100% часто виявляється правильно, Бачила очі, що брали. А жінка ж все одно хоче ну, вона ніби й бачила, що mm -hmm. брала, і там і чоловік бачив, що брав, а все одно хочеться якось змінити. Хочеться якось підлаштувати. Mm -hmm. Не підлаштовувати, mm -hmm. якщо не подобається не брати, mm -hmm. Ну, для начала, хотя очень и бачил еще бралы, на самом деле не всегда вны и бачили, потому что, как правило, человек реактивно поступает. Выбор партнера происходит на бессознательном уровне. Тоже не будем говорить сейчас обо всех этих причинах. Но не всегда происходит это осознанно, этот выбор по поводу бачил еще. Бачил образ, бачил вот внешне что-то. Но непонятно, непонятны были вот эти вот причины которые толкнули на выбор этого партнера. А уже по поводу того, изменять или не изменять, изменять, прежде всего, все треба саму себе, або самого себя. И когда мы меняемся внутри, соответственно, наш партнер либо меняется, либо, если он хочет uh, быть с нами, если у, ему эти отношения важны, то он будет меняться. Если он не меняется, тогда uh, нужно задать себе вопрос, а зачем ты находишься в отношениях с тем человеком, который uh, не хочет эти отношения как-то гармонизировать и менять? Ну и таким чином да. лег легкая такая вот uh, ответная на ревняние человек плюс женка до ревнюящего. Адяку это всего наикращего, обожаем, и рухаемся дальше. Спасибо мой народный календарь. У народному календарі 8 квітня день Архангела Гавріїла. 8 квітня починали висаджувати помідори, кобачки, гарбуз, квасолю, диню, кавуни. Також закладали картоплю для проростання. Для захисту від роси та інших шкідників обливали окропом кущі аргусу і чорної смородини. Якщо до 8 квітня сніг остаточно сходив, то підгодовували нарциси та тюльпани азотом, а з лілії і півоній знімали укриття. Народні прикмети на 8 квітня такі. Якщо черемха зацвіла, можна картоплю висаджувати. Якою буде погода 8 квітня, таким за прикметами і буде 8 жовтня. Якщо до 8 квітня не закінчити останню пряжу, то робота ще надовго затягнеться, адже найближчим часом треба вже виходити на город і полі. Казали, на весні день довгий, а нитка коротка. Селяни говорили, що на ледачих прядок нападає хвороба, при якій руки німіють. Світлий схід сонця, 8 квітня, можна прибирати сані, оскільки снігу вже не буде. Зацвіла верба, можна виставляти бджіл на пасіці. Багато прикмет має народ, адже протягом багатьох років зберігає своє спостереження як скарбничку для своїх нащадків. Нещодавно зробили цікаве дослідження науковці, і чомусь вони, я не знаю, чим вони думали. Ну проте вони захотіли таке зробити. Все ж таки експеримент провести. Дали робота і сказали роботу. Дали функцію, да, там може, можеш, ти можеш нам сказати, щоб сказав потім тим людям, щоб вони тебе помацали, як не дивно. Дійсно вирішили провести експерименти. Виявляється, що робот просив там помацати його за руку, за ногу і за більш такі певні зони, які в повсякденному житті не актуальні, скажімо так. І в принципі, автори вивчали, яким чином люди будуть реагувати на прохання робота доторкнутися до різних частин його тіла. Десять добровольців слухали і виконували команди робота, який просив їх за допомогою однієї руки помацати в певній зоні, хоча отут у мене такі якісь уже підгрунтя є на те, що знову ми будемо покорятися роботам. Ну то таке, наприклад, робот міг попросити доторкнутися до його руки і ноги. Як потім з'ясувалося, нічого страшного в цьому не було, тому що в цей момент на людині були певні датчики, які могли симну давали певні сигнали на пристрої. Вони в свій час показували активність мозку та інших частин, тобто серцебиття там, чи змінювався якийсь емоційний стан у людини. В принципі, коли люди починали торкатися до руки ног. І все нормально. А от коли почали почав робот казати, типу ну там щось на кшталт, спробуй мене потрогати за більш такі інтимні зони, чомусь люди починали хвилюватися. Чому це відбувалося? Науковці на жаль, не могли з'ясувати, проте з'ясували таку дивину. В принципі, я не знаю. Як на мене, це вже дуже дуже страшно, але що маємо, то маємо. Ну поки що будемо казати не за, за такі страшні речі, просто поговоримо про сорти китайського чаю у експертній думці.